Всем привет. Привет. Ты должна говорить всем привет, с вами агент Z. Всем привет. С вами агент Z. Да. Ну и вот этот, не знаю, кто тут рядом. Отправились, в общем-то, на зимнюю рыбалку. Но мы решили походить со спиннингом по вот этой вот замечательной реке. Ну это даже это микроречка, а сейчас она из-за того, что спустили водохранилище, превратилась вообще в ручеек. Не знаю, что здесь живет, но вообще здесь как бы рыбка есть и щука попадается. Ну посмотрим, что сейчас будет. А вообще у нас сегодня такая как бы развлекательная прогулка, чуть погулять пару часиков, посмотреть и потом пикник, да? На природе. Что никто не поверит, прости, перебила, что у нас зима, у нас нету снега совсем. Я тут приметил на берегу интересное какое-то растение. Интересно вообще, что это? Как называется? Глянь, какое. Какие-то как колокольчики. Что там, у тебя уже первое происшествие? Так, вот так. Проверяй, пожалуйста, крючок всегда, чтобы он после каждого заброса, ну, 1-2 заброса, чтобы он был в теле приманки. У нас здесь много, ой, я зацепился, много корях и всего мусора. Особенно сейчас, когда обмелело. Там фрикцион, подожди, закрой душку. Ну, все нормально, чего, ой. Жди, пока на дно упадет. Тут смотри, тут достаточно сильное течение, и поэтому может долго падать. Если что-то тухнет, сразу подсекай, поняла? Оп, поклевка была зла. Однозначно поклевка. Прям конкретно стукнула. Вопрос только, как рыбу поднимать, если она тут. Блин, а поклевка-то, судя по всему, была неплохая. Вон поводок. Поводок новый стоял. Я сейчас кидаю, взял 8-футовую удочку 2.40 Spartex Karat Special XT 11.29. Ну, палочка настолько интересная, что она от 5 грамм работает. Тут сейчас кидаю 7 и в принципе и по чуйке, и по всему отлично. Я ее еще финальный обзор не сделал, на втором канале он, наверное, выйдет. Но я думаю, что в течение нескольких недель он там появится. Ну мы сейчас пойдем, если что, вон ту зону, там коряги ломовой такой. Мы пойдем на другую сторону? Нет, мы вот оттуда, с этого мыска, покидаем вон туда в коряжник. Ты уже к корягам пошла? Касаемо другой тактики, я сейчас ловлю на 7 грамм и керли граб. И вот в этом месте получается очень-очень плавная проводка и подача, что для щуки по холодной воде, ну, очень важно иногда. Но если поклевок нету, или они вялые, или вообще, надо пробовать контраст. То есть сейчас я поставлю вот 16 или 18 туда грамм, по-моему 16. И то же самое эти места я пройдусь уже конкретно с резкой проводкой, резкими подрывами. И иногда это имеет успех. Нифига себе, это что? А, это экран или телевизор, как это местных называют. Телек они смотрят на реке. А я иду спасать спиннингиста. Произошло то, что и должно. На дерево залетела приманка. Хорошо, хоть в воду не свалилась, уже радует. Оно в воду не упало, что ли? О! Вот это мощь. Злата, что за слова? Кошмар. С этой женщиной я живу. Смотри, мастер-класс. Кидаю туда, провожу, ловлю щуку и домой. Ну здесь вот видишь, мелко, можно удлиненную проводку делать. Что значит удлиненную? Ну не пару оборотов, а 4-5, потому что мелко. Ну а ты в следующем году будешь фидер пробовать? Хорошо. Ген Z решила фидером заняться, даже не я ее соблазняю, чтобы она научилась и меня потом научила. Так. Коряги и злата, это пока еще несовместимые вещи. Хорошо, ты засела. Идем дальше. Тут, в принципе, участков много достаточно, но они все, скажем так, особенно для новичка, трудные. Тут на самом деле и самому сыкотно, так сказать. Оу, я вон тоже на дерево повесил, как и ты. Сейчас тебе покажу мастерство. Чего ты думал? Ой,
Ой, Вот, закинули. Не, на самом деле я не туда хотел попасть. ну, я так и думала. Что-то в другую сторону. Нет, и не в другую сторону. Я хотел попасть. Ну, сейчас я попаду. Просто здесь... О, чуть-чуть бы дальше, ну ладно. А можно я папа? Не надо. Ну, один раз. Мастерство. Ну попробуй, давай. Ты только смотри, здесь сильно кидать вообще не надо. Да я, понимаешь. Ну, отлично. Ничего не зацепилось, ничего не оторвалось, уже хорошо. Ладно, хватит развлекаться, пошли ловить другое место. Никогда не задавался вопросом, что делают лягушки зимой. Как они от холода прячутся? Или они дома небольшие? Знаешь, вот никогда реально не задавался вопросом. Может быть, в комментариях тебе напишут, что делают лягушки зимой. Блин, вот кастинговой катушкой я бы здесь более точно кидал бы. Надо сюда приехать с кастингом и записать. Пойдем сюда еще зайдем. О, глянь, тут уже прям место и костерок можно. Место тоже классное. Ну, места прям хорошие такие. О, глянь, ты уже как кидаешь. Молодец. Мастерство. Но не зря показывал тебе. Так учись, это я тебе показал. Не получилось. Да как ты не получилось? Глянь, как я мастерски. Я его наоборот тебе же зацепил за этот. Да, вот за вот эту корягу. Твою дивизию. О! Ай, тут. Хорошо, что назад. Не вперед. Да. Я помочь? Да не. Давай я уйду. Подержи-ка удилище. Да, латой коряги это, конечно. Так, идем дальше. Наверное, в места чуть почище все-таки. А то надоело уже приманки менять. Ай, улыбается. Да, конечно. Крючки надо заправлять, следить за ними. Влад, ты вот здесь, а я вот сейчас вон туда в ущелье залезу. Так, я попробую еще поставить вообще 5-граммовый вес. Это очень-очень важно будет. Вот эти вот 3 грамма иногда играют решающую роль. Можно даже вообще или 4, или 3, потому что мелко. Ты, наверное, есть уже хочешь. И пить. Есть и пить. В общем, ты в смысле, скорее бы это все закончилось, да? Ика, может быть, сразу поедим? Нет, ну сначала чаек, потом поедим, потом кофеек. А, нифига себе, ну ладно. Просто надо чуть согреться. Хорошо, хорошо. У меня там печеньки были. Орешки. Нет, просто печеньки. Орешки уже съелся давно. Вообще я решил, что буду тебя все время брать на рыбалку. Только ты рыбачить не будешь. Я не буду тебе давать спиннинг. Зачем? Лагерем, пожалуйста. Пока я хожу, так сказать, добываю пищу для семьи. Персонал Ты нашелся. готовишь кухоньку, там записываешь еще, ты же хорошо готовишь, у тебя много разных фишек. А я сейчас буду заниматься пока заготовкой дров. У нас сегодня что поэтому? Поэтому Ну, что там? сосиски, яйца, Сосиски? сосиски. Ладно, давай. О, она уже. Ты вообще как дровосек. Ага. Иди сюда. Настружил самых мелких веточек. Сейчас заготавливаю покрупнее, чтобы, так сказать, с первого раза стартануть. Потому что зимой это все дело очень плохо загорается. И бумаги у нас, по-моему, мало, да? Ну, только твоя туалетная. Я пошутила, Да я пошутила. понял, ладно. Сейчас еще крупных нарублю.
Это ты типа специально так рубишь? Что? А? Это ты типа специально так долго рубишь? Да нет, Не? так получается. Я думала специально, чтобы мелких каких-нибудь там настружить. Хотя веточки нужно настружить для сосисек. Да, ну Сможешь? тут оно сухое, глянь, прикольно. А то я искал, ходил. Прям как бодро, да? Да вообще. Мне что-то не... Ты ж не забудь, мы сосиски не на углях будем жарить. Сейчас Просто сначала. чтобы не завалена камера. А горизонт поправь. Я не знаю. Вот, наверное, да. Смотри там. Тимош. А это уже более автоматическое. Здесь у нас что будет? Сковородка. Сковородка, да? Да. Блин, я первый раз так на рыбалку езжу, честное слово. Говорит, условия, только если поедем на рыбалку, чтобы пикник был. Пикник в декабре, да, уже надо сказать. Так, а теперь надо ж сделать нам к сосискам шампура. Че я вообще готовые не взяла, не знаешь, деревянная. Да? Да. Действительно, чем мы их не взяли? Так. Подойдет. У нас Нет. 3 сосиски, так что 3 палки делаешь. Ну, это что-то, наверное, толстовато, не? Ну, вообще, да, сосиска развалится. Кстати, вот у меня в моей новой коллекции вот такой вот нож. Это финка НКВД. Кузница Барк произвела. Давно себе хотел, ну, что-то подобное. Вообще не классные финки вот НКВД. Все выглядят очень просто бомбово. Самое главное, что эта штука не является холодным оружием, как ни странно. Я у них там спрашивал, говорю, ребята, а у вас сертификат есть? Есть, да, прислали. Хотя вот почему, не знаю, ну, на мой взгляд, если уж это не является холодным оружием, что еще может являться? Но у нас в России очень интересные законы. Вообще самое вот это дурацкое понятие холодное оружие. То есть если ты с трубой вышел на улицу, это все нормально. А если ты трубу, ручку обмотал изолентой, все, это уже холодное оружие. А иногда бывает, что на людей там наезжают, даже за перочинные ножики отправляют на экспертизу, типа холодное оружие. Дебилизм чистой воды. Кого-то в школу к директору. А, меня в детстве водили в школу к директору за то, что я в школу принес пластмассовый ножик. Обыкновенный пластмассовый вот такой вот ножик, брелок, причем брелок действительно со всеми этими, не знаю, посчитали, что это нож, и меня повели к директору, родители вызывали. То есть маразм полный. Причем нож был откровенно пластмассовый. То есть все, вот там даже и подумать нельзя, что он какой-то там... Ну, слушай, сейчас же есть пластиковый пистолет. Не, ну... Так, а где сосиски? А ты будешь как готовить? Я сковородку, масло туда. Может быть, сначала все-таки сосиски, нет? Яички. Не, надо их поставить, чтобы они уже готовились. И тогда я буду... Да просто что им тут готовить с этим сосиском? Ну ладно. Если что, можно отставить, а потом подогреть. Ну ладно, ладно. А! Какой-то запах. А ты ее мыла хоть дома? Горит, я не знаю, масло просто жесть. Да, это мы, кстати, первый раз так на природе готовим. Огня хватает. А масло точно не надо добавлять? Я потом добавлю. А там оно выгорает. Ага. Там антипригарное покрытие. Если это хорошо подогреется, то тогда мы положим масло и яйца добавим. А яйца когда? Ну, должны подогреть подсветы, чтобы яйца быстрее готовились. Угу. Собственно, яйца быстро готовятся. А ты тарелки взяла? Ну, у нас там Угу. А, запах не передать, конечно, класс. Ножик на.
А что ты им резать собралась? Яйца открывать. Яйца открывать? Обычно я это делаю об сковородку, но здесь А, она ну да, да. завалится. Ну, еще кофе нас ждет. А ты шоколад не брала? Нет. Это плохо. Что за кофе без шоколада в конце-то концов? Мясо мытое. Листья. Ты не поцарапай ножом. Не-не-не. Что, помидор прогнала? Нужно яйцо выловить сюда. Может, посильнее сделать, ну? Сейчас, подожди. Хлеб. Надо. Хлеб? Да, подогреть, чтобы он топленький. А, Ну, скоро у нас. То, что я уже очень голодный. а сосиски как? Сосиски. А я там в в группу Telegram пацанам он позже. Они там завидовались. Фу, какая гадость. Ох, ты, братище, мы ему что-нибудь ответим. Злат, ну покажи, что там, я не могу уже терпеть. Ой, какая красота. Секунду. Когда мы будем уже? Все, это не так. Ты еще и сфоткать хочешь? Ну как же. Понятно. Они изготовились, крайне изготовились, потому что в центре в основном огонь. Такая горелка, это ж не плита. Да нет, тут с одного бока только не это. Так, все брать? Да. И хлеб сначала. Вот хлеб горячий. Так, вот сосиски. Их может порезать сразу? Да нет, они лучше хотя порезать можно. Да вот тоже. Своим ножом ж не горячий. Горячий, конечно. О, красота какая. А ты смотри, чтоб не сварилось. Ну как раз ты все правильно, ты хотела мне поменьше. Нет, я хотела. Что за фигурой моей следишь? Ну как тебе спиннинговая рыбалка? Очень вкусно. Понравилось? Да. Не, на самом деле, Злата сама меня заставляла, чтобы я ее свозил на спиннинг. Я ее, правда, должен был свозить еще по теплу, но как-то так получилось, что вот только сейчас. То есть, вот когда мы ловили судака с ней, ей прям очень понравилось. То есть, когда уже я собирался, уже темно было, она все равно кидала, джиговала. Уже прям, я вижу, у человека в глазах рыболовный азарт появился. И когда ловится, всегда так. Не, ну понятно, да, влупить судака на двушку. А что ж ты на следующий год сама на рыбалку отправишься? Я тебе плотик еще куплю. Да? Будешь на плотике плавать? Ласты у меня есть уже. Какие у тебя вообще на следующий год планы? Будешь со мной постоянно на рыбалку ездить или нет? Ну, если я буду постоянно ездить, я тебе надоем. Так ты со мной живешь, ты мне и так уже надоел. Понятно? Зря я это сказал. А в соло поездку отправишься? Мне понравилось. Да? Кстати, если кто не видел, есть видео, где Злата сама отправилась. Нет, не Злата, агент Z сама отправилась на свою миссию. И в итоге даже что-то там поймала. Вообще видео классное получилось. Я реально сам, когда смотрел, потом ухахатывался. Я ссылку на него, и сейчас подсказка вылезет, и ссылку на него тоже оставлю. Прям реально куча эмоций положительных. Я знаю, я в следующем году поеду с Глебом. Без меня? тебя. С Глебом без меня? Да. О, это будет номер. Еще давайте на моторе. На десяточке. Ух. Это мне надо подкачаться. Чтобы этот мотор поставить. По-моему, круто получилось. Да, вообще Сам просто. себя не похвалишь, никто не похвалит. Но было очень вкусно. Все, на зимнюю рыбалку только с тобой. Я вот это вот. Ну ты приезжаешь, ничего не клюет, а тут раз как.
И, в общем-то, зачем оно нужно? Так, ну а теперь моя очередь. Буду готовить кофе. Так. Да сейчас долью еще. А крышку я, по-моему, дома забыл. Да, она с крышкой будет быстрее закипятилась. Слушай, я вообще не помню. А, вот эта штука, она сверху накрывается еще такой штукой. Она там по-хитрому как-то система у этой фигни. Так, все, вода закипела. Заряжаю кофе и вперед. А теперь томительный, но приятный процесс выдаивания кофе, да, из этого. Вторая порция. Эспрессо на природе. Это просто, это еще вкус умножить надо, квадрат его. Вот так. Еще хочу. Что, мы уже собираемся, отлично порыбачили, всегда бы так, да. Много наловили Вообще, да. сосисек. Вот пол машины складывать некуда. Не, на самом деле такого формата рыбалки в принципе интересный. А то вот так вот целый день вот проходишь и как-то чувствую, ну когда особенно нет такой активности. Мы, правда, сегодня по-быстрому, пару часов покидали, пару часов поели. Не знаю, мне рыбалка понравилась. Надеюсь, что вам тоже. В общем, пишите в комментах, да. Все? Хотите еще такую? Да, еще, если еще хотите такую, пишите в комментах. Мы можем. Да легко вообще.